Зубы скрипят после употребления газировки даже в небольших количествах. Так и должно быть? Да, потому что в газировке есть специальные вещества, которые вызывают вот этот скрип на зубах. Поэтому первое, что я вам советую, это чистить зубы после приема газировки сладкой. Ни в коем случае не ложиться спать после того, как вы выпили даже минеральную воду. Я в любом случае вам советую почистить зубы перед сном. Это очень и очень важно. Если мы говорим про газировку, желательно любую газировку пить через трубочку, чтобы не было прямого контакта с зубами.